Пришел тут к нам в гости Паша. Ну и сейчас попытается запустить зверя. Мимо льем. Я уже даже попробовал, что он катается вперед-назад. Новый день, старые приключения. Мы снова вернулись к Сиере. Сейчас малыхи будем доделывать топливные магистрали. Прокидываю их по салону, вдоль туннеля, ну и сюда к баку. Бак у меня между задних стаканов. Ну и после этого уже типа финишная прямая. А именно мне нужен электрик, который все вкинет и соединит. Прямиком из-под капотки сделали там пару отверстий. Засунули туда крутые резиночки. И вот она пошла вот туда вот к баку. Ну а здесь у меня подача, обратка. И все будет аккуратно вдоль сиденья. Чисто на бензиновых движениях. Ну вот прокинули пару трубок. Здесь убрали вот в такую шланговую движуху. Ну а сзади просто выход. Все четко. Оп. Пришел тут к нам в гости Паша. Расчехлил косу, что сделал Гриша. Ну и сейчас попытается запустить зверя. Попытка не пытка, все дела. Вдруг возбудим, заживем. Было бы очень круто. Подскинули капот. Спрятали его по машину. Потому что у меня теперь передние вот эти фонари. Эти провода идут. Ну и все. Паша начал делать кусь. Взял вот эти красные гоночные кусачки. Красные, значит гоночные. И сказал, обратного пути нет. И делает вот так, вот так, вот так, вот так. Маленькие радости большого Максика. Должна запуститься. Должна. Ща немножко помучиться и что-нибудь получится. Паша полез в салон, начал разбор. Сейчас будем выдирать две косы. Вот там на одной мост висит, а рядом еще одна. Просто можно было, конечно, по хардкору третью косу запихать, но это слишком макаронно. Поэтому мы извлекаем от дохца и охца косы сейчас и засовываем от 2 и 3 дохца. Макарена, макарена, макарена. Там уж к чему-то прихуячено. А, не, вот она. Не дергай, не дергай. Посмотрим, посмотрим. Никогда не понимал, электрикам, походу, нужно родиться. Потому что вот в этом всем ковыряться, это просто, они все одинаковые. Все просто одинаковые провода, и это какая-то пизда. Братан, там зацепилось что-то. Как тут свободно стало. Косу с предыдущего мотора мы вытащили. Это охцевая. А сейчас тянем, потянем. Куда только ее тянем-то, блядь? Пашка, ее хуй вытащишь. Что-то еще не идет. Оп. О, очередная порция. А вот эта коса сдохца. Я хрен знает, как ты вот ту пластиковую длинную фигню будешь просовывать. Нормально она просунулась? Мне кажется, нет. Мне кажется, да. Можем расшарошить дырку под ту резинку, чтобы большой дыркой стало. У нас, в принципе, есть шарашка. Короче, у нас тут стало поскромнее по проводам. Сейчас будем вкидывать сюда новую косу. Медленно, но верно начинает пролазить сюда новая Гришкой сплетенная коса. Ну, что тут подскидали, сделал такую красивую тут движуху, прозрачная. А Паша уже подсоединяет мозг. И, возможно, сейчас будут какие-то первые пуски, пропуски, запуски. Ну и по классике в мотор. А воль. Мимо льем. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Отвлечемся на секундочку от Сиеры. Да-да, хотел вам напомнить про 1X, хотя вы и сами все прекрасно знаете. Ссылочка, как обычно, в прикрепленном комментарии. Ну и юзайте промокод, он дает очень много крутых плюшек при регистрации. Все, погнали дальше. Что, первый пуск, без жирка? Конечно. Паша делает вещи. Походу ему хуёво. Не знаю, посмотрим. Что-то по звуку не очень. Такое себе. Мне кажется, ему плохо. Не знаю, посмотрим. А вы свечки даже не открывали, не смотрели? Нет, конечно. Дроссель закрыт, братан. По-моему, он стучит.
А бенза не хочет, да, он у нас? А бенз хуёво горит, походу. Там, наверное, свечек нету, а обезжирка она лучше вспоминается. Ну, надо, значит, выключить свечки, посмотреть. Чего? Шатун грохочет. Ну, пока я только верхний звук слышу. Ну, я тоже еще. Вот отсюда слышно с края. Да он троит, блядь, и стучит верхом. Дай посмотрю, что там происходит. Хоть посмотреть на выхлоп, мы так долго его дрочили. Бедняга, мертвец, блядь. Да хуй с ним. Давай добьем его. Пизда, бедняга. Бедный мотор, блядь. Ну что, походу мотор рип, и придется обращаться к друзьям-белорусам. У них по-любому где-нибудь на разборочке лежит такой нужный мне. Главное, что мы запустили, то, что мотор немножко не алё, бог с ним. Я уже даже попробовал, что он катается вперед-назад. Он еще и троит, вдобавок к тому, что стучит. Маша понимает, почему там это сейчас происходит. Ну, а я как бы, что? Ну, блин, в принципе, ожидаемо. 4 года лежал. Видимо, ему место на помойке. Ну, такое, конечно, двоякое чувство. Но, в принципе, из-за того, что за мотор не получено, ничего страшного. Искра есть. Ну все, перестань. Искра хорошая. Да, здесь искра есть. На свечке может не быть. А почему на свечке может не быть? Потому что свечка уже давно. Ну, вот такое вот приключение. Айда за мотором.